Полундра, ребята! Добро пожаловать на канал Пираты Гумной Гармошки. Сегодня у нас немного необычное видео. Некоторое время назад дуэт нашего пиратского альянса Hip-Harp записал кавер на заглавную музыкальную тему сериала «Очень странные дела». Послушайте фрагмент. Думаю, что помимо придуманной мелодии, сыгранной на губной гармошке, вы заметили то, что кавер сыгран в более медленном темпе в сравнении с оригиналом. В данном случае это имеет художественный смысл, но если попробовать сыграть основной мотив в оригинальном темпе на укулеле, именно этот инструмент звучит в кавере, то вы можете столкнуться с некоторыми сложностями. И дело не только в быстроте исполнения, но и в том, что играется вот эта партия не очень удобно. Посмотрите. В частности, неудобства могут быть связаны с тем, что нам постоянно нужно зажимать лад, поэтому вот в этом месте сыграть легатно, особенно на скорости, может быть не очень просто. Так что если вы не можете сыграть эту партию быстро или хотите узнать про то, как ее еще можно сыграть, добро пожаловать, про это мы сейчас и поговорим. Стандартно строй укулеле ля, ми, до, соль. Для того, чтобы было проще играть тему из сериала, его необходимо изменить. Первую струну оставляем как есть, остальные настраиваем на тон ниже, чтобы получилось не ми, до, соль, а ре, си бемоль и фа. Также нам потребуется каподастр, который следует установить на втором ладу. Как же будет выглядеть табулатура в данном строе? Третья струна открытая, вторая открытая, четвертая открытая, первая открытая, первый лад, первая открытая, четвертая открытая, третья открытая и вторая открытая. Итак, три такта. Играем. И четвертый такт. Третья открытая, вторая открытая, четвертая открытая, первая открытая. Третья, второй лад, вторая открытая, четвертая открытая, первая открытая. Играем четвертый такт. И теперь вместе все четыре такта. Следующий квадрат, также из четырех тактов состоящий, отличается лишь тем, что когда мы играем первые три такта квадрата, вместо открытой третьей струны мы сжимаем ее на четвертом ладу. И получаем. И теперь играем все это вместе. Видите, у нас здесь гораздо меньше телодвижений, чем в стандартном строе, поэтому можно попробовать поиграть и быстрее. Начинаем на темпе 100 и постепенно разгоняем. Наверное, в таком темпе, в стандартном строе, я бы уже не вывез. А здесь что можно попробовать? Также вы, наверное, заметили, что я называл первый лад, а не третий, четвертый лад, а не шестой. Связано это с тем, что каподастр, он как бы обнуляет лады,
Его можно представить как нулевой лад или как верхний порожек. Поэтому второй лад становится нулевым или открытым, третий лад становится первым, четвертый лад вторым, пятый третьим, шестой четвертым и так далее. Также я играю медиатором, потому что изначально я гитарист, на гитаре привык играть медиатором и перенес эту технику сюда. Даже если я буду играть пальцами, то я, скорее всего, буду играть пальцами не по укулельному, но если представить, как бы это выглядело, то каждый палец отвечал бы за определенную струну. Большой за четвертую, указательный за третью, средний за вторую, безымянный за четвертую. Но вернемся к медиатору. Все-таки у нас здесь больше тема про строй и измененную табулатуру, нежели чем про аппликатуру. Как вы заметили, я не говорю про аппликатуру ни правой, ни аппликатуру левой руки. Играйте, как вам будет удобнее. Можете, играя, например, в новом строе, просто повторять довольно-таки простую аппликатуру, где потребуется всего два пальца, указательный и безымянный, у меня просто повторять за мной. Также я использовал здесь легато. Если тяжело его играть, то можно сыграть так. Но появляется лишнее движение в правой руке, что может негативно сказаться на скоростной игре. Также у нас остаются аккорды. Они, как и в случае с арпеджио, играются немного проще в этом строе, чем в стандартном. Первый аккорд будет выглядеть следующим образом. Первая струна зажимается на пятом ладу, все остальные струны открыты. Следующий аккорд. Первая струна третий лад, третья струна второй лад, остальные открыты. Третий аккорд, все струны открыты. Если перебор у нас игрался восьмушками, то аккорды у нас немного синкопированы. Это значит, что они играются четвертями с точкой. Точнее, там четверть с точкой, просто четверть. Как это звучит? Еще можно это обозначить ритмически так. 1, 2 и 4. После этих аккордов у нас обычно играют перебор, только в укороченном виде. Первые три такта первого квадрата. А на четвертый такт приходятся аккорды немного другие. Первый аккорд. Первый лад. Первая струна, остальные открыты. Уже знакомый нам аккорд. Первая струна, третий лад. Третья струна, второй лад, остальные открыты. И третья струна, четвертый лад, остальные струны открыты. Ритмически точно так же, как предыдущие аккорды. Как это звучит вместе с перебором. Ходятся эти аккорды на четвертый такт. И теперь играем все это вместе. Можно играть чуть длиннее, несколько квадратов. Можно сыграть 4 квадрата первую часть. Затем у нас приходятся эти аккорды. 2 такта у нас пауза, второй такт. И 4 оставшиеся такта. После чего ждем несколько тактов, чтобы аккорды повисели. Играем теперь целиком.
На этом все. Вот такое сегодня у нас необычное видео получилось. Если вам интересно, то обязательно пишите комментарии, ставьте лайки, делайте репосты, подписывайтесь на канал. Будем продолжать. На этом я с вами прощаюсь. Попутного ветра. Пока.